Мы с вами никуда не спешим, поэтому мы неспешно изучаем тему, как снова зажечь костер. Как не да, это самое, можно сказать, лучше бы нам изучать тему, некоторым из нас надо изучать тему, как не дать погаснуть костру. Вот, то не всех он гаснет. Но часто, если человек не нашел, давайте коротко скажем, свое призвание, свое место, куда ему правильно отдавать жертву, потому что куча ненужных жертв, например, ради детей или ради чего-то ненужных, они нас высасывают. Вот как сегодня Света сказала, все вот эти тревоги, которые в принципе не наши, мы ничего не можем сделать, они нас высасывают, и огонь погаснет. Но если человек не нашел свое еще призвание, место по каким-то причинам, рано или поздно он погаснет. И мы тогда, не совсем погаснет, но его угли спрячутся. Да? И мы с вами смотрели, что Писание говорит, духа не угашайте. Угу. Обильно уже не несутся пророчества, ты уже не хочешь двигаться так в духе, твоя молитва похожа на гвозди забивания, но очень правильная по местам Писания, хуже нету. Это называется «ты привык к религии». Это самое. И в результате, да, 1 Фессалоникийцев 5:19, мы не один раз говорили, нам написано «духа не угашайте» или «с горящим духом в Римлянам Богу служите». В другой перевод, который мы с вами рассматриваем, пусть горит костер духа, образ костра. Угу. И мы с вами говорили о том, что нужно для того, чтобы снова загореться и приносить пользу. Потому что костер, который слегка тлеет, собственно говоря, очень мало пользы приносит. То есть практически и не приносит. Итак, первое, что нам нужно, это сдуть пепел. У нас есть? Дай мне, пожалуйста, слайд 2. Да? От такого костра и не согреешься, от такого костра, да, Писание говорит еще в одном месте нам похожее, что поток Божий течет, а заводи оставлены для болота и соли, а заводи и болота потока Божьего оставлены для соли. То есть отсюда можно загореться, да, посунул палочку, загорелась, кого-то там зажег и пошел себе. Но сам по себе он мало очень пользы приносит, поэтому это не наша с вами стезя. Это самое, если мы, это самое, такую попали ситуацию, мы с вами уже разбирали, что нам необходимо сдуть пепел, да, и необходимо заниматься, огонь у нас есть, огонь это крещение Духом Святым, отношения с ним, и необходимо заниматься дровами. И в прошлый раз мы с вами говорили еще момент важный, да, если сдуть пепел, там останется полугорящие угли. И сами по себе они не загорятся. И мы говорили о том, что кто-то должен подзажечь, кто-то первые хворостиночки положит, кто-то это сделает. И для этого существует, конечно, и церковь, прежде всего для этого и существует церковь. Вот. Но главная мысль, которую я сегодня буду говорить, поддерживать огонь нам нужно самому. Помните, мы читали в прошлый раз в Деянии 28 главе историю про Павла, и там написано было нам: жители острова оказали необычайное гостеприимство. Они разожгли костер и пригласили нас к себе. Было холодно и шел дождь. Когда Павел, собрав охапку хвороста, стал бросать его в костер. Кто собирал? Павел. Что собирал? Хворост. И вот тут есть, то есть иноплеменники зажгли костер, сделали первые, да, дрова, то есть помогли нам в самом начале, мы приняли крещение Духом, мы получили первичные учения, мы увидели на практике, что Дух Святой живой, Он с нами, они нам помогли понять, какие у нас дары, работать с этим должны мы сами. Обратите внимание, что собирал Павел? Большие деревья рубил, пилил и приносил. Нет. На самом деле Павел понимал, что нужно бросать в огонь, что именно бросать в огонь. Может быть, там большие и были, а может и не было, я уж плохо в кострах разбираю. Дождь шел, да. Больше того, если мы с вами подуставшие, да, нам нужно начинать как бы многие вещи заново, у нас есть силы пилить огромные деревья.
Да нет, конечно, да. Поэтому очень важно, нужно понимать, какие дрова на самом деле мы бросаем. Потому что, в принципе, да, если вот так вот в дровах я небольшой специалист, но мы можем себе представить, что огромное дерево надо обработать. У нас на это, мы выяснили, сил пока нету. Мокрое абсолютно дерево, даже если это хворост абсолютно мокрый, не годится, да. Есть негодные сорта дерева, есть такие сорта дерева, пропитанные всякими маслами, что когда их кладешь, они стреляют и не дают ни тепла, а дают прямо фейерверки, оказывается. Угу. То есть нам нужно понимать, какие дрова, на какие дрова Бог пошлет огонь, какие дрова вот легко станут для огня питанием. И вопрос, как вы думаете, на что Бог быстрее всего пошлет помазание? Ну, понятно, что огонь, это же и есть огонь Духа Святого, помазание. На что? Вот пепел мы убрали, дрова я хочу собирать, на что? Что сразу же, вы поймите, что могут быть немножко разные дрова в разной порядке, но сама суть не меняется. Вот какие дрова, на что Бог пошлет помазание? На благодарность. А благодарность, скажите, пожалуйста, можно ли иметь благодарность настоящую, если ты не общаешься с людьми? Если у тебя плохие отношения с мужем, никаких отношений в церкви или поверхностные, будет ли твоя благодарность настоящей? Нет, ну твоя благодарность, например, ты сама себе живешь, да, почти ни с кем не общаешься, а Бог тебе дает деньги, то-то, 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 повезло. Ты благодарна. Если у тебя забрать деньги, то-то, то-то и то-то, останешься ли ты благодарной? Вопрос. Да? Угу. Поэтому благодарность, она всегда связана с общением. Еще варианты. Угу. Давайте так скажем. Огонь придет на то, что Богу нравится в нас. Для чего Он нас создал. Все, что связано с нашим призванием, все, что связано с нашими делами, все, что связано с тем, что Богу нравится в нашей жизни или в другой, будет мгновенно будет зажигаться. Больше того, чем мы становимся старше, тем легче погасить наш костер, потому что если раньше, Бог по милости, это как детям. Сколько детям нужно игрушек, когда им 3-4 года? Полкомнаты. Угу. Как-то получается, что разнообразие, потому что ребенок еще не умеет концентрироваться. А когда ребенок становится старше, он уже, да, и в конце концов все это кончается любимым мишком, или у меня вон слоник, который болтается по квартире, и все, как-то больше не надо. Угу. И Бог специально для того, чтобы мы лучше и лучше понимали свое призвание, режет, остальное не дает огонь. И если ты будешь упрямиться, то ты можешь остаться без окна. Это самое главное, этот вопрос хорошо нам понимать. И мы с вами в свое время учили. Там, где написано нам 1 Фессалоникийцев «Духа не угашайте», перед этим были написаны и дрова. Всегда радуйтесь, постоянно молитесь, при любых обстоятельствах будьте благодарны Богу. И все эти 3 вещи, потому что именно в этом состоит воля Божия в Иисусе Христе для вас. Следующий пункт: Духа не угашайте. И мы несколько раз с вами разбирали, что для того, чтобы хорошо все горело, всегда радуйтесь, непрестанно молитесь и за все благодарите. 3 вещи. И что мы выяснили? Почти невозможно всегда радоваться, если ты не понимаешь, как. Сегодня я об этом буду говорить. Это и есть наши дрова в конечном результате. Но это не есть радость, которая приходит от того, что ты вкусно поел. Это благодарение Богу за все, во всем радуемся, но более, да? Угу. Теперь нам встает вопрос, а как нам это сделать? Как нам получить эту радость, которой ходить, всегда радуйтесь? Как нам постоянно молиться? И как нам постоянно быть благодарными? Давайте мы посмотрим. Это все, что я перечислила, эти дрова. Но они могут быть и по-другому. Другими словами их сказать. Угу.
Несколько раз я вас учила, но это самое, может, вы сами рассуждали. Для того, чтобы быть радостным, что является по Писанию основанием для радости? Праведность или, по-другому скажем, покаяние. Правильное отношение с Богом всегда начинается с покаяния. Для мира, для нашей головы радость никогда не связана с покаянием. У нас это разные вещи. Но по Писанию мамой, папой радости является покаяние. Я сейчас об этом буду учить. Итак, смотрите. Покаяние. Деяние, 17 глава, 30 стих говорит. Итак, оставляя в стороне времена невежества, Бог сейчас повелевает всем людям повсюду покаяться. Слово «покаяться» – греческий глагол, сейчас мы к нему придем, который длинный, который не заканчивается. Это самое, у нас в русском языке, я думаю, в украинском нету продолжительного. Каяться. Угу. Потому что мы за 5 минут не справляемся с нашими грехами. Итак, если Бог говорит, что если ты не каешься и не понимаешь, что такое покаяние, ты находишься в невежестве, хочет Он послать на нас помазание, чтобы мы каялись. Аминь, значит, огонь будет. Я предлагаю нам 4 вида дров, они пересекаются, радуйтесь, молитесь и будьте благодарными. Первое – это покаяние, я сегодня буду говорить только о покаянии. Второе – это молитва. Непрестанно молиться мы можем на языках и все время находясь в Духе Святом. Это называется вождение Духа Святого. Второе – молитва на языках. Приказ Ефесянам 6:18. Молитесь всякими молитвами и прошениями во всякое время в Духе. Мы должны хорошо понять, ни прошения, ни молитвы без Духа Святого Бога не интересуют. Ну, кроме, конечно, нашего плача и просьбы, и ужаса, эмоциональной беды, там это само собой. Но это не называется молитва, это называется излияние сердца. Хорошо, третье. Церковь как общение. Мы очень много с вами имеем разных мест Писания, которые говорят, что худые сообщества портят добрые нравы, не становись под чужое ярмо с неверными, и много разных мест Писаний. Но в данном случае мы вот такое возьмем. 1 Коринфянам 1:9. «Верен Бог, нам же приказ нужен, призвавший вас быть в общении с Его Сыном Иисусом Христом, нашим Господом». Если Господь говорит, что Он призвал нас для общения с Сыном, Он поможет наше общение. Угу. А общаться с Богом без церкви мы можем? Ну, как сказать, когда мы научились чему-то и прикрыты церковью, у нас покров есть, то, конечно, можем. А как этот Симон Волф пришел и деньги пихает, дайте мне Духа Святого. Это какую идею? Он в церкви такую идею подцепил? Нет, все ереси, они и начались с того, что кто-то стал великим. Вот этот вот Мун, меня всегда этот пример, я его всегда помню. Он был хорошим, огромным в Корее харизматическим лидером, у которого огромная церковь. И вот однажды, потому что он стал лидером, и у него не было никого, кто его исправлял, он ни от кого не принимал, не было сообщества, не было крыши, как говорится. И он однажды взял место Писания, все ереси пришли по местам Писания. Ни одна наша ересь, которую мы не выдумана слева, это будет тогда сатанизм. А ересь, потому и ересь, что неправильно повернуто место Писания. Ему пришла фраза «Вы все боги». Значит, я тоже Бог. И он начал вести себя как Бог, секту, и все боги, и стал... Ну, это там же Восток рядом, они ж не чищены были, то он такое получилось. Поэтому церковь как общение, она учит нас, как общаться, быть в общении с Сыном и друг с другом. Аминь. На сегодня достаточно. И 4 пункт – это служение. Вот это дрова.
Покаяние, молитва на языках. Смотрите, покаяние приведет нас к радости. Всегда радуйтесь. Я объясню потом. Молитва на языках – это всегда непрестанно молитесь или пребывайте в духе. А когда ты в духе, ты всегда обращаешься к Богу. То есть, понимаете, когда мы молимся без духа, это то же самое, что мы говорим в выключенный телефон. Все хорошо рассказали, только никто, кроме меня, не слышал. Правда, тоже полезно. Когда что-то проговариваешь, то сама соображаешь что-то. А это самое в духе, это когда твой телефон включен на собеседника. Угу. Общение, это понятно, да? Это и общение, и служение связано с фразой «будьте благодарны». Вот недавно читала книгу про консультирование, и там, значит, приходит брат и говорит, консультанту: я так устал, я слишком много люблю, я слишком много жертвую. Консультант говорит: я Писание-то читаю, там написано, что если мы даем, любим, жертвуем, то мы ходим наполненные, живые. Если все это наоборот, блажение давать, чем брать. То есть то, чем вы занимаетесь, явно не является ни любовью, ни нужной жертвой. И они начали разбираться. Это самое. Поэтому, если мы все-таки постоянно обижены или что-то у нас не так, нельзя сказать, что мы благодарны. Угу. Да? Даже если мы хорошо воспитаны, а на практике мы не очень хорошо с вами воспитаны, но стараемся. Вот это самое, плюс-минус километр называется. И ты вроде как хочешь быть благодарным и хочешь быть радостным, а открыл рот и смотришь, как получилось интересно. И про того, и про того, и про того, а про себя ни Богу, ни людям. Бывает? Бывает. Вот, то это самое. Теперь служение. Ефесянам 2:10. Мы теперь новое творение Божие, созданы в Иисусе Христе для совершения добрых дел, которые Бог предназначил нам творить. И когда мы творим вот эти вот нужные дела, у нас получится и радость, и легче молиться, и это самое. И если у нас эти нужные дела можно испортить, исходя из этих 4 пунктов, чем? Неправильными взаимоотношениями. Все. Угу. И так далее. И сегодня мы с вами, так как у нас с вами, мы никуда не опаздываем, слава Богу, церковью, еще раз повторю, дрова, покаяние, молитва на языках, церковь как общение и служение. Это совпадает по размышлению. Всегда радуйтесь, это об этом сейчас будем говорить. Постоянно молитесь, пребывайте в молитвенном состоянии, будьте благодарны. Нельзя быть благодарным без правильной работы и без правильного общения, без служения и без общения. Не получится. И ты встречаешь иногда людей, которые занимаются бизнесом, у них все хорошо с деньгами, у них все хорошо с бизнесом, и им так плохо, что они бесконечно заводят любовниц. Они меняют одну жену на другую, одна другой смешнее, как сказал это самый мой зубной врач. Сейчас говорит, так модно, губы по 1,5 километра. Ага. И иногда смотришь на такую жену и думаешь, чем думает она? Чем думает он? Да, окружающие, как это все странно. Но это ихнее дело, не наше дело осуждать. Но понятно дело одно, что с неотчастливой жизни 50-летний мужик берет 18-20-летнюю. А если он завтра разорится, война вот бабахнет его в его завод. Он же ей не нужен. То есть вы понимаете, да, что человеку нужна любовь, надежность, взаимоотношения, а люди как нарочно себе мстят. Защитные механизмы в конечном варианте от боли. Ты все равно себе мстишь. Ты не общаешься. Почему ты не спросил?
неудобно было, но на самом деле человек мстит сам себе, потому что он вот, в большинстве случаев знает, что если он спросит, то он получит ответ. То ли он не хочет, то ли он не считает себя достойным, то ли что, это уже консультироваться. Это самое. Но смысл такой, 4 дрова. Покаяние, молитва на языках, церковь как общение или просто общение, да, но оно без церкви не годится нам. И служение, и все вместе опять мы придем к слову призванию. Угу. И попробуй радоваться, если что ты не положил в костер огонь. Но обратите внимание, 1 Фессалоникийцев 5:16, там, где у нас перечисляется воля Божия, а потом духа не угашайте, пусть костер горит, потому что есть вот эти дрова, начинается с фразы «всегда радуйтесь». Я долго, потом молитесь, а потом будьте благодарны. Меня всегда это приводило раньше в недоумение. Но я бы понимаю еще раньше, мне бы сказали, сначала молись, потом вымолишься, стань благодарной, ты услышишь слово, тогда ты можешь радоваться. То есть вот идея праведность, мир и радость во Святом Духе мне легче понять. Мне легче понять. Но тоже немножко по-другому. А вот наоборот, начинаем не молись, пока ты не радуешься. До тех пор, пока я не уразумела то, что я вам сказала. И сегодня мы будем говорить о покаянии как основании для радости. Писание говорит, это мое любимое место Писания во Второзаконии, что надо служить Господу, твоему Богу, с весельем и радостью во время изобилия. А мне нравится Второзаконие 28:47. Это перефразировка. Писание говорит, что если ты так не служишь, при изобилии всего, мне нравится в нашем переводе, если ты не служишь вот так, то ты будешь служить Богу, будешь служить врагу в голоде, нищете и в позоре. На самом деле, уже получается, что у нас нет выбора. Или то, или другое. Да? То есть, вроде как хочется сказать, надо служить Богу твоему, но не всегда получается с весельем, радостью, с изобилием, буду просто служить как жертва. Нет, Писание говорит, тогда ты будешь служить врагу в голоде, в духовном, например, голоде, не обязательно физическом, в нищете и так далее, да? Вот, поэтому мы всегда выбираем, но опять все начинается с веселья сердца. Это самое. Поэтому давайте так. Все мы родились с вами в религиозной среде. Я родилась там, где слово Бог вообще не существовало, ни в каком виде. Но существовали книги, литература. Нам все равно навязали кучу всевозможных вещей. Я всем рассказываю хохму. Подруга говорит в день Пасхи. Ой, так устала, отдыхаю. Муж приехал, рассказывала, да, муж приехал и сделал пасхальный салат. Оказывается, у них на Западной Украине утром, после того, как осветили водочку, приносят коньячочек, приносят и делают обязательно пасхальный салат с хрен, яйца и там еще что-то. Прообраз вот тех горьких трав. И утречком под закусочку, а потом спадки. Вот. И вот она мне рассказывает, я сама не делала в этом году этот салат, это самое, естественно, не ела, даже не встала. И вот она сама говорит, Юля, какой салат? Откуда? Она 30 лет верующая. Она сама, может, его и не делает, а может, и по привычке делает. Он-то обыкновенный салат, как и наш кекс. Это тоже обыкновенный кекс, только обозвали его так, да? Это самое. Но я к чему привела? К тому, что очень часто, если не обратить наше внимание, Писание говорит, 2 Коринфянам 10:5, я РБО взяла, мы должны не спровергать суждения, то есть твердыни или твердое убеждение, и все высокомерное, что восстает против знаний о Боге. И должны берем в плен всякую мысль, чтобы сделать ее послушной Христу. И этот процесс будет продолжаться очень долго. Поэтому мы так научены, что слово «покаяние» у нас не обозначает то, что обозначает по Писанию. И несмотря на то, что мы с вами 30 лет учим, что такое покаяние, все равно нет, да выскочит. Кто-нибудь скажет, ой, я уже покаялся.
А где результат, достойный плод покаяния? Где результат-то? Потому что мы очень часто верим, а рядом православные, которые верят в это очень сильно, что покаяние – это сожаление. Это сокрушение. Конечно, выразится каким-то сокрушением. Сожаление – это когда мы сожалеем за то, что наш грех раскрыт, за то, что нас поймали. Неважно, может быть, нас поймал только Господь, и внутри нам противно, стыдно, не хочется вспоминать. Это не покаяние, это сожаление очень часто. Очень часто мы чувствуем чувство ничтожности. Многие люди не хотят идти, не хотят пророчества, не хотят исправления, потому что, когда им указывают, они настолько плохо к себе относятся, что они чувствуют сожаление. Так вот, это не то же самое, что покаяться и иметь правильное решение против греха. Люди, как правило, не любят исправления, потому что это доставляет им боль. И нам нужно разбираться, какого им доставляет эта боль. А то мы не знаем, что мы грязные дочухи и еще как-то неизвестно, как жили. Однако иногда бывает самое простое исправление приводит человека чуть ли не в истерику. В результате они придумали, что никого нельзя не обидеть. А как ты можешь сказать, если задача лидеров церкви постоянно назидать, чтобы человек вышел из этих грехов, из каких-либо? То как можно делать Божью работу, если человек решил обидеться? То каким образом ты можешь, да ты что, ясновидящий, догадаться, вот на это он обидится 30 лет верующий, а вот на это он не обидится 30 лет верующий, пусть даже 10. А вот на это вообще все обидится. Понимаете, да, конечно, и сами же, наверное, в такое попадали. Итак, еще раз давайте повторим. В греческом оригинале Нового Завета мы встречаем слово «покаяться», переводится как, на русский язык покаяться, метаноен, что обозначает просто передумать. И, естественно, сутью покаяния в Новом Завете является передумать. И, естественно, допустим, ты считаешь, что вот это вот невероятной красоты, там, допустим, я что знаю, роза, и ты смотришь, тут кто-то подходит к тебе, и ты хочешь купить, и ты купишь деньги на этот розовый куст, и ты говоришь: Юля, это же искусственная роза, это светильник. И ты передумываешь это купить. Но опять внутри ты не разобрался, и ты хочешь опять купить какую-то живую розу. То есть ты не передумал в идее, ты не разобрался, что ты привязался к этой розе. Не, может, это очень хорошо, да? Угу. Поэтому покаяние – это не эмоция, это решение, и это передумать. Можно быстро получить информацию, но она не быстро запишется на скрижалях сердца, если ты верил по-другому. Угу. Если ты веришь, например, что ребенка нельзя наказывать. Вообще никак. Вот сейчас полно в Интерсити женщин верят, что ребенка нельзя наказывать. Да? И когда ты читаешь Писание и читаешь уже и психологов о том, что должны быть границы, должен быть здравый рассудок, должны быть, иногда ребенок должен пострадать, чтобы понимать, чтобы впоследствии она были сильными и не это самое. Тебе в голове не укладывается. Ты можешь принимать решения сколько хочешь, но тебе же нужно еще переучиться, перестроиться, пере. Давайте мы здесь возьмем место Писания. Вот это вот наше любимое. «Придите ко мне все труждающие и обремененные, я успокою вас». И вот мы все так любим поставить дальше точку. Чуть плохо мы бежим к Богу, успокой нас. Но Писание-то на этом не останавливается. Писание-то говорит: научитесь уже быть такими, чтобы этот покой от вас не уходил. Да? Сделаем, научитесь от меня, чтобы этот покой не уходил. Вот эти вот бесконечные горки, они хороши для малышей.
А это сам, нет, ну понятно, что у нас есть эмоциональные какие-то вещи, но мы же должны при этом управлять своей жизнью. Потому что одно дело, когда ты впал в эмоциональную какую-то истерику и разрушил свою жизнь. И неправильными словами, и неправильными действиями, еще чем-то. А другое дело, ты просто разволновался по той причине, что сейчас у нас не очень спокойно. Это самое. Да и потом не настолько молодость у некоторых у нас, чтобы спокойно к этому отнестись, да? Итак, мы должны научиться ходить в этом мире, в этом покое. И тут написано через что, но в данном случае нам важно это понять, что Бог не говорит, что покаяние может быть раз и готово. Покаяние как вход в Царствие Божие может быть раз и готово, ты вошел. А дальше что? Со страхом и трепетом делайте зрелым свое спасение. Угу. Если мы обратимся к Ветхому Завету, то обнаружим, что слово наиболее часто, которое переводится как «покаяться», дословно переводится «повернуться на 180 градусов» или возвратиться или вернуться. И очень получается хороший смысл. Новый Завет всегда нам говорит о том, что происходит внутри. А Ветхий Завет, как правило, говорит, что снаружи. Поэтому если объединить два понятия, у нас получается полная картина покаяния, которую можно определить следующим образом. Покаяние – это внутреннее изменение ума, которое проявляется во внешних изменениях, чтобы идти в совершенно новом направлении. Или, проще говоря, Писание говорит, покажите достойный плод покаяния. То есть, что такое плод? Это когда приходит какая-то ситуация, а ты автоматически поступаешь уже из сердца правильно по этому вопросу. Вот здесь произошло покаяние. Вот раньше вот на это вот ты сразу же обижался, прошло время, и ты сейчас в этот момент ты не обижаешься. Может, твоя эмоция и булькнула, а ты говоришь фу-фу-фу, кыш-кыш-кыш. Это не мое, это левое, это самое. Понимаете, изменение. Покаяние – это когда произошло, когда есть плод покаяния. Когда, допустим, что-то там случалось, и беда какая-то, мы выражаем, мы начинали кричать, там, сердиться. Но прошло время, и тебе в голову не приходит так реагировать. Аминь. Это просто я примеры привела, их может быть огромное количество, это самое. Допустим, ты прочитал в книге, что ты должен говорить жене про любовь. Угу. Ты не умеешь, к примеру, не знаешь, как, или там дарить подарки, да, не делал это никогда. Ты принимаешь решение, как начинаешь? Начинается вопрос покаяния, прощения ты попросил, это самое. И ты начинаешь сначала законом, потом справляешься с жабой. Это очень похоже, как мы клали десятину. Точно так же, да? А потом уже происходит от любви, от привычки, от того, что это является просто частью в жизни. И если вдруг каким-то образом я запуталась и забыла, потому что две церкви, и мне надо каждый раз спросить, куда, как и когда, в какой момент. Это самое, прямо аж, ой. Потому что уже это стало частью нашей жизни. И попадать под проклятие мне неохота, и Господа обижать неохота. И как-то даже чувствуешь себя легкой туту, ну здравствуйте, что это ты рот открыла и ничего не положила. Логично? Вот точно так же происходит покаяние. Начинается с решения и информации, и потом оно должно стать жизнью. И на это иногда уходят очень большие времена. И есть, конечно, такие грехи, которые мы совершаем, зная, что это грех. И когда у нас не получается это оставить, и когда Бог нас освобождает, мы сразу радуемся. Произошло быстрое покаяние. Почему так важно покаяние в нашем костре? Еще вот вопрос. Да, радость – это дрова. Но покаяние важно вот почему. А чего у тебя погас костер? Почему ты перестал когда-то давать? Кто-то ходит и кладет дрова, а кто-то перестал класть дрова. Почему? Вот, Андрюшенька, слайд 2 ты поставил. Вот. То есть точно, если ты довел себя до такого состояния в каком-либо вопросе, не обязательно во всех, тебе необходимо
Давайте скажем так, слово покаяние все равно у нас вызывает вкус сожаления. Это самое. Тебе необходимо передумать, узнать, в чем дело, и больше так не думать. Потому что если ты сейчас, пастырь накрутит хвоста, и мы сейчас начнем правильно делать то, что нам сказано, мы погаснем все равно. Снова прогорят эти дрова. Вот все дружно, всей церковью пошли, положили первые, нашли хворост, положили. Кто-то будет дальше искать, а кто-то, если его не пинать и не пихать, не будет, он прогорит, потому что он не разобрался. А почему так произошло? В что ты верил? Что было в твоем сердце? Как ты хотел? Какие решения ты принимал неправильные, которые принимал к такому странному результату? Аминь? Аминь. Идем. Историю мы с вами всю знаем, она находится в Неемии, и там рассказывается нам о том, что израильтяне возвратились в свое время из Вавилонского плена под руководством книжника Ездры. И они отстроили разрушенный храм, запустили храм, но из-за того, что стена была разрушена, Иерусалим не мог подняться, жили в опасностях. Люди не будут жить в незащищенном городе, да, и поэтому город не был восстановлен, люди сбежали из города. И вот Неемии, который был царским виночерпием в Персии, дошли вести, что там вот такое творится в Иерусалиме. Его сердце откликнулось, Бог ему дал такое призвание, и он, договорившись с царем, получил от царя и поддержку, и деньги, и отправился в Иерусалим. Там он собрал народ, ободрил народ, все вместе они строили 52 дня, и они подняли стену. Им мешали все, кто только мог, но они подняли стену, закрыли свой Иерусалим, решили, кто будет жить в Иерусалиме, кто пойдет, это самое. И после этого Иерусалим и храм мог функционировать самым обычным образом. И дальше, что рассказывает нам Неемия в книге Неемии. Он созвал после этого, как поставили ворота, как все ворота поставили, как закрыли стены, как все решили. Он собрал около водяных ворот, видимо, там были большие места свободные, собрал народ. Тогда собрался весь народ, как один человек, это 8 глава, на площадь, которая перед водяными воротами. Я, конечно, не очень понимаю, как это выглядело, потому что написано, что на собрании присутствовало 42 360 израильтян, 7300 рабов, и включая 245 певцов. То есть около 50 тысяч человек собрались. Ну, даже если 3000 болело, даже если 10 тысяч болело, ну, там не могли по каким-то этим самым прийти, может, конечно, но детей и женщин тогда вообще не считали. Угу. Вот такое огромное количество народа собралось на радостях, это самое. И что они сказали, читаем 8 главу с 1 стиха. «И весь народ, как один человек, собрался на площади перед водными воротами». Не получилось 10 тысяч убрать. Они сказали книжнику Ездре: «Принеси книгу закона Моисеева, который дал Израилю Господь». И священник Ездра читал его вслух с рассвета до полудня на площади, что перед водными воротами, перед мужчинами и женщинами и прочими, кто мог понимать. Ну, то есть детей туда не брали. И весь народ внимательно слушал книгу закона. То есть, проще говоря, Ездра проповедовал 5-6 часов, а может чуть больше, от рассвета до полудня. Никто не обращал внимания на время, все хотели, раз Бог помог закрыть город, восстановил, все хотели восстановиться, все хотели, чтобы их огонь загорелся, все внимательно слушали, что, где они нарушили, что неправильно, что, как. И Писание, то есть они готовы были подчиниться авторитету Божьего Слова, они хотели привести свою жизнь в согласие с его истиной. И поэтому нам очень важно понимать, что если в нашей жизни что-то не происходит так, как написано. Что, виноват тот, кто написан? Дьявол виноват. Нет, сначала дьявол давайте.
а то себя тоже загрызем. И наше неправильное мышление, то бишь плоть, которую дьявол подкармливает. Соответственно, нам необходимо изменить свое мышление по какому-то вопросу, чтобы больше не было разочарования, чтобы больше не было погасшего костра. Да? А это вот изменить мышление и по-другому себя вести, и есть покаяние. Понимаете, когда мы говорим «преобразуйтесь умом вашим», мы не понимаем, что мы говорим «покайтесь», и все будет в порядке. Да? Слово «покайтесь» обозначает «преобразуйтесь умом вашим и ведите себя по-новому». Аминь, аминь. Но начинается, конечно, сейчас доберемся до этого. Поэтому, еще раз, почему погас наш костер? Почему мы не подкладывали дрова? Или мы клали не те дрова? Очень часто мы кладем не те дрова. Что такое не те дрова? Это религия. Это мы ходим с неправильным отношением в церковь, неправильным отношением к молитве. Мы делаем правильные вещи, иногда насилуя себя, но не в смысле, что давайте я никуда не пойду, потому что мне не хочется, а не разбираясь, почему не хочется, а что это для меня и так далее и тому подобное. Все притчи посвящены практически размышлению о том, чтобы мы не делали пустых законнических вещей, чтобы мы размышляли, рассуждали и соглашались с Богом, а Он Духом Святым работает с нами. Аминь. Итак, у водяных ворот мы читаем, ничего такого не было, но люди сверяли свою жизнь с Писанием. 6 стих. Ездра восславил Господа великого Бога, и весь народ, заканчивая когда, поднял руки и ответил: аминь, аминь. Они поклонились и почтили Господа, склонившись лицом до земли. В другом месте написано, что они упали на землю лицом вниз. Люди смирялись перед Богом. Слово «аминь» обозначает «да, я согласен лично». Угу. Они сокрушались сердцем, они раскаивались. Многие из них, может быть, и не чувствовали каких-то особых, но они понимали, вот это они сделали неправильно, вот это. Вы книгу Неемии читали, им пришлось потом расстаться с женами некоторыми, в общем, натворили. Мы туда не лезем. Но результатом этой мощной проповеди, чтения слова в данном случае, началось покаяние. Начался процесс покаяния. Давайте еще раз прочитаем это же. Неемия, 8 глава, 8-9. Они читали из книги Божьего закона, то есть Ездра, и они выбрали потом, этого мало, что вот они начитали, люди выбрали еще 17 священников, люди разошлись, священники, в разные места, и дальше вот они вместе с Ездрой, они читали из книги Божьего закона, поясняя и истолковывая, чтобы народ мог понимать прочитанное. Наместник Неемии и Ездра, священник и книжник, и левиты, которые настояли народ, сказали народу: этот день свят для Господа вашего Бога. Не скорбите и не плачьте, ведь, слушая слова закона, весь народ плакал. То есть коснулось. Это не значит, что мы не будем плакать, если вдруг мы поняли, в какой грязи мы живем. Просто что на плаке не должно закончиться все. Угу. И вот здесь вот есть важнейшее замечание, которое я хочу... Вообще эту картину сложно представить. 50 тысяч человек лежат на земле и плачут. Угу. И Бог сокрушил, Слово Божие подобно молоту, Бог сокрушил их гордость. До этого ж они считали, что они великие. Как-то ж они считали, что они, все у них хорошо, просто им не везет, и они не могут сделать ворота Иерусалима. И все-таки, каким бы невеликим было это пробуждение, да, вот сейчас вот в Америке только было пробуждение покаяния гомосексуалистов в основном. Но все, кто туда ехал, они и сокрушались, там было покаяние. Такое было последнее пробуждение в Америке. Так вот, мы должны понимать, что представьте себе, 50 тысяч человек лежит, пусть, ладно, приходит к нам кто-то, да, человек приходит, чтобы помолиться к нам. У него плохо на сердце, нету настроения, там какие-то проблемы, и вот такое вот горе приходит человек, а здесь все лежат, все мы лежим и рыдаем. Этот человек что-то получит? Да нет, конечно, он уйдет, он и сам рыдать может. Поэтому мы должны с вами очень хорошо понять, пробуждение у водных ворот в Иерусалиме было не для грешников,
Оно было исключительно для угасших детей Божьих. Аминь. Хорошо. И смотрите, чем заканчивается это все? Священники, старшие, те, которые слышат Бога для народа, они говорят: все, это день свят для Господа, он отделен. Идите, ешьте, пейте, веселитесь, не печальтесь, ведь Господня радость – ваша сила. И мы должны понять, когда библейская проповедь приводит нас к покаянию, может быть абсолютно безэмоционально, может быть с рыданием, когда мы понимаем, что мы неправильно что-то делали. Ты можешь ничего не почувствовать, ты можешь просто мозгой понять: ух ты, а я всю жизнь думал по-другому. Господь, нужно тут начать со мной работать. Потому что, как я переделаюсь, это как это сам, радуйтесь, да, читаю и... Нету покаяния, нету исцеления. Нету покаяния, нету исцеления земли. И я вам и мы должны просто понять, радость в Духе Святом – это та радость, которая очередной раз восстанавливает наши отношения с Богом, открывает небеса, открывает пророчество новое, открывает глубину пророчества, открывает что-то для нас, что у нас появляется перспектива жить более полезно. Потому что нам всем хочется иметь плоды. Скажите мне аминь. Конечно, мы испытываем радость и благодарим Бога, когда вкусно поели, там куда-то пошли, в хороший театр попали или еще что-то произошли. Но это радость сегодняшних эмоций. Они есть, через 5 минут ребенок что-то нахулиганил, и уже радость уменьшилась, прямо сказать, да, к примеру. Это самое. А радость, та, которая от Духа Святого, она внутри, она случается, она получается как побочная, да, радость, счастье, довольство, как побочный продукт. Но в данном случае слово «радость» переводится как ровное ликование внутри, победное состояние. Тебе хочется жить, ты хочешь что-то делать, у тебя есть планы, ты, несмотря ни на что, ты туда смотришь, вот это сделаешь. Ничего страшного, что что-то болит, потому что вот сейчас бывает уже, в основном, как говорит одна моя подруга: Юлечка, возраст болит. Возраст болит. Слава Богу, не у всех. И так далее. И в результате мы видим с вами очень часто огромное количество нерадующихся верующих. Ну ты же не можешь заставить радоваться. Потому что они не поменяли свое мышление в каких-то вопросах. И у них нет той близости, той радости. Они не имеют тех плодов, которые нужно. И чтобы закончить, давайте мы посмотрим места Писания, которые показывают, как вообще проходит, можно в Ветхом Завете, шаги покаяния. Шаги покаяния. Первое – это исповедание. 1 Иоанна 1,9. Если мы открыто признаем наши грехи, то Он простит их нам и очистит нас от всякой неправедности, потому что Он верен и справедлив. Но беда-то заключается для нас, старших, уже не первый год верующих, что мы очень часто не понимаем, в чем мы грешим. И поэтому нам нужны взаимоотношения. Вот почему мы их должны строить. Мы не понимаем, мы не видим, где мы, может быть, сказали грубо, или не грубо, а что-то не то сказали, неправильно поняли идею, или неправильное у нас осталось религиозное мышление, вроде вот этого салата, да, или что-то такое, в общем, нам необходимо, чтобы нам, или просто Дух Святой просто подсказал. Потому что если мы не видим никаких вещей, это не значит, что от тайных меня избавь меня, говорит Писание. Это не значит, если мы видим, что, например, мы болеем. Ну, понятное дело, если болеть и не лечиться, и ничего не делать, я не про это. А если одну болезнь вылечил, вторая, третья, пятая, что-то происходит, да, или там какие-то ссоры, или ты не можешь с друзьями, или у тебя не получается бесконечно сужать. Ну, что-то. Что мы нуждаемся? В чем-то изменить свое поведение, а это значит в чем-то изменить свой разум, а это значит покаяние. Аминь.
Начинается покаяние с исповедания, если мы открыто признаем грехи наши. И в синодальном там стоит «исповедаем». Что такое исповедаем? Открыто признаем грехи наши. Не всегда это нужно кому-то, но мы часто можем прийти друг к другу и вместе молиться, потому что у нас есть проблемы, и мы не понимаем. Итак, первое исповедание, второе исправление, изменение, время на это. Работа Духа Святого с нами, как уж хотите, второй пункт. Я его называла исправление. То есть мозги должны перестроиться. И только третий пункт у нас получится Божье прощение, Божий результат, добрый плод. Можете написать плод, можете написать прощение. Писание говорит в 31-м псалме 5 стих. «Тогда я открыл тебе мой грех и не скрыл моего беззакония. Я сказал, признаюсь перед Господом в своих преступлениях, и ты, внимательно, и ты простил вину моего греха». Очень часто мы имеем вину, потому что Господь нам что-то подсказывает, мы не совсем разумеем. Да, нет, бывает и дьявол навяжет, конечно, но если что-то повторяется, то это не лучше. Угу. Два места Писания сейчас и заканчиваю. Левиты 26, 40, 42. Бог говорит израильскому народу. Но если бы они признают свои грехи, грехи своих отцов, как они предавали меня, враждовали со мной, за что я ополчился на них и отвел их в землю врагов их. И если их необрезанные сердца смирятся, они заплатят за свой грех, то я вспомню мой завет с Яковом, мой завет с Исааком, мой завет с Авраамом и вспомню эту землю. Что мы имеем? 40 стих – это исповедание, если они признают свои грехи, грехи отцов, как они предавали и враждовали. То есть Бог хочет, чтобы ясно, понятно, четко мы произносили то, что делать. Обычно за такие маленькие подлости, которые предавали, слово сказали, не сдержали, мы как все ж так поступают. Второе. Бог говорит, что если их необрезанные сердца смирятся, и они заплатят за свой грех, то есть необходимо время изменения, время смирения, время... мы сейчас в Новом Завете не платим за грех, за нас заплатил Иисус Христос, но это нужно применить к нам. Это не просто так где-то за все заплатил, Иисус за все заплатил. Мы же это должны, то наказание, разобраться. То есть они обижались на Бога. Бог, ты нас увел в другую страну, ты нас бросил, ты нас не любишь, ты же обещал. Но нет, за это я ополчился на их и отвел их в землю врагов. Поэтому необрезанное сердце должно смириться и заплатить за свой грех. То есть признать, что это так, и начать это, может помириться с кем-то, может что-то сделать, может быть что-то даже восполнить какую-то нужду, из-за которой из нас произвела. Что Господь скажет, то и делаем. Угу. И 3, 42 стих. «Я вспомню завет мой с Яковом и вспомню эту землю». 40 стих – это исповедание, 41 стих – это исправление и применение крови Иисуса Христа к конкретным обстоятельствам, и 42 стих – исцеление, прощение. «И смирится народ мой, который именуется именем моим, и будут молиться». Это исповедание. И будут молиться, будут исповедовать Богу. «И взыщут лица моего и обратятся от худых путей своих». Это исправление и изменение. То я услышу с неба и прощу грехи их, и исцелю землю их. Это прощение Божие. Исцеление земли. Лично для нас точно так же. Я исцелю твое здоровье, я помогу тебе найти друзей, я помогу тебе изменить, если мы исповедуем, взыщем лица, разберемся, что к чему, и будем исправляться. Естественно, Дух Святой в этом нас будет исправлять. Иногда определенное покаяние и изменение требует очень много времени, но оно всегда начнется с исповедания. То есть очень часто исповедание люди называют покаянием.
То вы понимаете, что это иногда по смысловой это самое покайся, мы говорим, имея в виду, что признай свой грех. Ладно, дело житейское, но мы должны хорошо знать, что когда покаяние совершилось, мы имеем добрый плод. Допустим, жена плохо себя вела в семье, да, скандалила, ругалась, она пошла с Богом и с консультантом поработала, поняла, что ее истеричный характер раздражает и детей, и мужа, в результате чего она начала работать с Духом Святым на изменения. Много ей времени понадобится. За 5 минут такой вопрос не решишь. Ей придется много раскаяться перед мужем и детьми за то, что она не хочет, например, там, ну, к примеру, там, расти или что-то делать и так далее и тому подобное. Если она хочет правильное отношение и призвание с Богом делать, понятное дело. Хорошо, поэтому истинное покаяние может занять, конечно, много времени. Но неизменный результат покаяния – это хождение в радости. И сегодня я говорила только об одних дровах, с которых всегда все начинается. Потому что покаяние – это изменение ума. И если у нас есть какие-то вещи, мы всегда с вами понимаем, что нам нужно определенное покаяние или изменение ума. Аминь. Потому что недостаточно бывает просто какой-то попросить прощения. То во имя Иисуса Христа нам нужна сила Духа Святого. Чтобы решить этот вопрос, нам нужна сила Духа Святого, чтобы мы с вами могли двигаться в этом вопросе. Очень часто нам нужно понять, да, какие-то вещи я учу, нам Бог показывает, какие-то вещи мы не принимаем. Обычно мы очень плохо принимаем вещи, связанные с контролем и колдовством. Нам кажется, что мы правы, а совсем не колдуем. Но их надо принимать хотя бы просто. Мы измениться не можем часто очень, но мы можем просить Бога поработать, показать, изменить. Господи, все говорят, что я слишком много контролирую, то это самое, или там я чувствую, что Дух Святой говорит, или я лезу в чужую жизнь, это самое, и это греховно, это неправильно, но я не понимаю, не вижу, но я прошу простить, я хочу, чтобы я двигалась. Я слишком много, например, говорю о других людях, обсуждаю, например, начальство, это всегда проклятие в дом, но язык мой хочет, сердце мое не успокаивается, я же ровнен моему начальству. Я и сама это самое часто бывает в этом каюсь. Очень сложно сохранять правильное отношение к начальству, если оно младше тебя по духовному и душевному росту. Но надо, поэтому молимся, каемся и стараемся не лезть куда не нужно и так далее и тому подобное. Аллилуйя. И мы нуждаемся, Господь, в силе Твоей крови. В силе Твоего, вспоминая Тебя, мы нуждаемся в Тебе, Господь. Мы нуждаемся, чтобы Ты, Господи, помог нам с Твоей кровью, очистил нас, помог нам, да, Писание говорит о том, что мы должны исповедовать что-то и применить кровь, заплатить. Она заплатила, и тогда приходит прощение. И мы вместе с Тобою работаем, чтобы покаяние принесло добрый плод. Потому что мы хотим ходить в радости. Мы хотим, чтобы наши дрова были с радостью. Чтобы наши дрова, они были правильные, подходящие во имя Иисуса Христа. Благодарим и славим, великий Бог. Спасибо Тебе.